В маленьком селе под названием Костома, это под Галичем, живет интересный поэт. Живет один в деревне, в маленьком домике, зимой лепит игрушки глиняные, раскрашивает их. Игрушки странные, но интересные. Ну, не менее интересные, конечно, стихи, которые он пишет. Стихи такие человека, говорящего там. Не разорила осень гнезда, на время выселив жильцов. Едва колеблет бледный воздух брецание дальних бубенцов. Листва на кленах пределах внушает ветру аппетит. Гнедой табун за парой белых долиной скошенной летит. Еще и сна в реке водится, в просторном небе благодать. За что бы глазом зацепиться, за что бы сердцем сострадать? Еще навалятся страдания, от коих в омут головой, а губы шепчут «до свидания» над незабудкой голубой.